3 часа я искал проблему. При включении колонок гудели именно спикеры. Заменил этот конденсатор. Заменил диод, который крайний. Поменял местами усилители. Отдельно на САП идет, отдельно на высокочастотники. Ничего не помогало. Конденсаторы все абсолютно исправны. Вот этот немножечко отличался по показаниям по замере мультиметра. И все-таки реально в нем была проблема. Включаем. Ничего не гудит. Конец мучениям. Это же просто.